Ты куда вещи свои дел? Порвали. Кто порвал? Кто порвал, блядь? Кто порвал? Кто порвал? Не знаю. Что ты за вопросы тупые задаешь, блядь, и фотографируешь антон, блядь. Менты? Менты. Какие менты, нахуй, блядь? Наркоманы, блядь. Наркоманы порвали? Да. Зачем? Спасибо, Ниса. А наркоманы кто из них? Спасибо, Ниса. А где ты их взял? Спасибо, Ниса. Где ты их нашел, наркоманов этих? Вот, видите, двор. Витьки какого? Мартына? Видите, Мартына. Какой Мартына, блядь? Ты тут тупишь, блядь. Ну скажи, какого Витька? Ты лоушал, какого Мартына, блядь? Ну ты туда пришел, да? Витька Мартына. Я шел там вот там, блядь. Сейчас его двор, блядь. И, сука, блядь, пиздец. Сигарета есть, блядь. Я нету, иду дальше. Он бит там стоит с машины, блядь. И на меня, блядь. Это тебе, сука, блядь, подарок. Я сделал круг. Вызвал Витьку, вызвал мелкого. Вызвал ментов. И 2 раза, сука, они приехали, блядь. Даже был там, блядь. Ну а дальше? Ну, дальше все, ты знаешь. Не знаю я. Я знаю. Ну как ты к наркоманам попал? Я ж тебе сказал, как попал. Ты шел по кругу. Я шел с универсама. Как ты с универсама шел? Ты ж симку не купил. Не купил. Почему? Выронил, блядь. Кого выронил? Симку, нахуй, блядь. Я ж был на универсаме, ты не приходил туда вообще. Приходил, блядь, приходил. Отключайся, хуй, давай, серьезно. Нет, выронил. Где ты выронил? Телету, блядь. Я в Телету приходил на универсам. А, там хуй не найдешь, блядь. Я подходил. Не, я приходил туда, разговаривал с человеком, ты симку не брал. Да. Сидит человек, торгует эти помидоры, арбузами, подходил. А у тебя телефон зачем разбил? Чего? Телефон зачем разбил? Ты спросил, чего телефон. Кто разбил? Они. Кто они? Кто они? Ты ну что ты тупые вопросы задаешь? Ты говори просто, кто они. Саша, Сережа, Гриша. Саша, Сережа, Гриша, там 4 на меня напали. Ты что, ёбнуться? Кто я знаю? Кто на тебя напал? Все напали, говорю. Зачем? 4, блядь. А где у них спросить, да. Схватили цепку золотую, крестик золотой, блядь. И мотоцикл узнали. Понял? Какой мотоцикл? БМВ. Чей, твой? Да. А где у тебя мотоцикл? Я вышел с подъезда. Собирался ехать на работу. Как ты собирался ехать на работу, блядь, на мотоцикле БМВ? Да. А где ты его взял? Пиздец. Ну видишь. Что видишь? Ну видишь, что с тобой творится, так может не было. Какая хуйня, здесь все вернуть, блядь. Что вернуть? Мотоцикл, квартиру сказали вернуть. Какую квартиру? Чувака, которого я убил. За что? Он тоже прыгал на меня сперва бит, а потом сам. Ну давай, выключай же. Не, ну ты, блядь, ты все равно говоришь, на тебя кто-то прыгнул с битой и с ножом. Ты вот выключить можешь, блядь, эту хуйню? Ты все время говоришь и не договариваешь. Хуйню эту выключи. Понял, ты не договариваешься ровно. Давай выключи эту хуйню. Я не могу целый лет еще, блядь, это хуйню, это вредно. Что вредно? Хуйню эту гонять. Какую гонять? Витамины там, или что там, я по-моему. Ну правильно, ты же не мертвый, блядь. А сейчас буду мертв, потому что она хуй знает все изучил, блядь. Витамины, блядь, случайно нормально.